Это все, что осталось от той большой кучи дров, которую мы говорили после стройки. В конце дня мы все попилили и частично сожгли. Сергей Степанович, а теперь история из вашей жизни. Ну ладно, это будет слишком опасно. Один раз тушили в детстве костер ногами, а перед этим жгли ящики с гвоздями. И вот гвоздь попал в ступню через кед, и вынимая гвоздь руками, еще и пальцы обжег. Так что не тушите костры ногами. А тушите по... А как тушить? Ну, еще и тушить тогда по-пионерски. Сначала мальчики, потом девочки. А, даже так? Сергей Степанович, теперь скажите что-нибудь подписчикам. Подписчикам всех с праздником. Прекрасно прошел день. Сейчас пойдем кушать шашлык, машлык. Да, и сныть. Браво.